Полагаю, пора очей очарования. Приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышное природу увиданье, в багрец и золото одетые леса. В их сенях ветры шум и свежее дыхание, и мглой волнистую покрыты небеса, и редкий солнце луч, и первые морозы, и отдаленные седой зимы угрозы. Осень – время мечтать и смотреть разноцветные сны, запивать холода самым лучшим жасминовым чаем, не испытывать сплин или ложное чувство вины от того, что дожди, но нисколечко не огорчают. Осень – время зонтов, что давно застоялись в углу, время новых плащей, сапогов в разноцветную клетку, чтобы лично узнать глубину и количество луж, а не грустно вздыхать и скучать по ушедшему лету. Осень – время стихов с неизбежным наличием фраз об унылой поре, листопаде, капризах погоды. Осень – повод подумать, почувствовать здесь и сейчас. И, конечно, любить, вопреки всем законам природы. Осень, пора тоски и грусти, пора пустых надежд, воспоминаний, усталость от жизненной всей мути и слезы от несбывшихся желаний. Говорят, желтый цвет, цвет счастья, странно, осенью кругом желтым-желто, но вместо счастья лишь одни ненастья, грусть в глазах, на сердце тяжело. Тоскливо видеть, как ветерок осенний безжалостно срывает листья вниз. И вот уже на ветке лист последний, и хочется сказать ему: держись. Последний лист — последняя надежда, чтобы свершилось то, чего ты ждешь. Но вот и все, и от минувшей бури осталась тишина и серый дождь.